Друзья, привет! Как быстро вылечить плеврит в домашних условиях без таблеток? Сегодня в этом видео я вам расскажу о таком заболевании, как плеврит. Первое, это причины, которые сейчас я вам расскажу. Из-за чего возникает это заболевание? Основная причина – это ослабленный иммунитет. Когда мы подхватываем любую инфекцию, кто-то рядом кашлянул, кто-то чихнул, и все, вы заболели. Возникает воспалительный процесс, воспаляется плевра, оболочка легких, и начинается температура, сильнейший кашель, недомогание, очень неприятные ощущения. Лечение антибиотиками – это, конечно, не выход. Антибиотики имеют массу побочных эффектов, они просто уничтожают иммунную систему, и не всегда они вылечивают определенное заболевание. Так как же все-таки лечить плеврит? Я вам сейчас покажу уникальнейший рецепт, уникальный напиток приготовлю, который вы должны пить каждый день по несколько раз на день, хотя бы в течение 10 дней. И также я вам сейчас покажу уникальные упражнения, которые помогут за считанные дни улучшить кровообращение в легких и убрать плеврит. Итак, друзья, нам понадобятся для приготовления этого напитка следующие компоненты: трава чабрец, ромашка, пол-литра воды, ну и какая-нибудь посудинка. Мы берем столовую ложку цветков, ромашки, можно чуть больше, чем одну чайную, столовую ложку. Берем также столовую ложку чабрец травы, отправляем тоже сюда. И теперь мы заливаем пол-литрами воды. И сейчас я поставлю это на огонь, буду кипятить где-то 3 минуты. Ну и потом обязательно нужно будет настоять этот настой хотя бы полчаса и пить по полстакана 3 раза в день после еды. Ромашка вместе с чабрецом оказывает отличный противовоспалительный эффект, укрепляет легкие, убирает кашель, снимает воспалительный процесс, улучшается кровообращение, и плеврит потихоньку будет проходить. Дальше я вам покажу уникальнейшее упражнение дыхательное и очень эффективный массаж, который нужно делать регулярно, чтобы ваши легкие были здоровые. Итак, смотрим дальше. Итак, друзья, напиток готов. Вот такой вот получился он на цвет. Очень полезный, очень эффективный и очень вкусный. Он снимает воспаление, лечит плеврит, убирает кашель, укрепляет иммунитет. В общем, классная штука. Сейчас я покажу вам одно очень эффективное упражнение и массаж, который нужно делать на регулярной основе, чтобы быстро вылечиться от плеврита. Так что смотрим дальше. Итак, напиток я вам показал, как нужно готовить и какой он получился. Сейчас поговорим о упражнениях, которые вы должны делать на регулярной основе, чтобы быстро вылечить плеврит в домашних условиях. Первое упражнение — это дыхательная такая вот гимнастика. Делаем 10 быстрых выдохов. Дальше мы сразу же задерживаем дыхание на 20 секунд. Итак, делаем 3-4 подхода. За счет движения диафрагмы улучшается кровообращение легких, постепенно начнет проходить кашель и улучшается тут кровообращение, снимается отек легких. И сейчас я вам покажу еще несколько простых
движений. Это будет массаж такой. Сначала делаем вот такой вот массаж. Можно вот так слегка постукивать область легких, ну, всю грудную клетку. Нам нужно тут улучшить капиллярное кровообращение, чтобы у нас прошел этот плеврит. Делать так нужно регулярно, хотя бы по 3 минуты каждый день. Дальше. Сейчас я вам покажу еще кое-что. Для этого нам понадобится, ну, 1 или 2 обычных теннисных мячика. И раскатываем вот эту вот область легких, бронхов, просто вот такими мячиками. Можно взять баклажку с водой, конечно, не ледяной, а хотя бы тепленькой. Набрали туда и вот так вот точно так же прокатываем вот такими вот движениями. Нам сразу станет легче, кашель пройдет, улучшится работа легких, улучшится там капиллярное кровообращение, начнет постепенно проходить кашель. И сейчас я вам покажу еще одно уникальное упражнение, которое вы должны делать для профилактики. Это моментально сможет укрепить ваши легкие. Делать так всего нужно 1,5 минуты. Смотрим дальше. Вот вы встали утром с кровати и начинаем выполнять это упражнение. Садимся на стул, руки за голову и сидим в таком вот положении где-то 1,5-2 минуты. Это для начала, потому что слишком долго нельзя, с непривычки будет тяжело. Но 1,5-2 минуты будет вполне достаточно, чтобы здесь у нас легкие раскрылись, наладилось кровообращение в легких. Ничего тут трудного нет. Сели вот так вот и сидим 1,5-2 минуты. Руки за голову, локти чуть-чуть назад и сидим. Сидим, можно вот включить телевизор, какой-то любимый фильм, сериал и смотреть себе. Получать удовольствие от просмотра и делать такое полезное упражнение. Ничего тут трудного нет, абсолютно. Делать его может каждый. Также это упражнение отлично улучшает кровообращение сердца, кровообращение бронхов, улучшается кровоток там, капиллярное кровообращение, убирается застой. Умеете, могете просто.